aktif. Tanışal rahmet hazaretlerge. Onların indi paralar indi rahmet. Yani bunlar hazır. Mincer kulaklar dolaşan. İngiliz kulakları da bizimle kendine onların indi. Yapılan. Deniz boyunca üçüncü orun Sufyanlı Ramazan. İkinci orun Sufyan Doniyar. Bana cemaat bizim Mangurlar bizden de Başkırtlar soklap kalgan bizden. Hem bugün de hemen iş Başkırt Şeyhali Gali İlkat olarak yönetiyorum. Türkiye Başkırtlar bugün bunda. İstanbul'da. Neden? Neden bizi Hazret'in parçasına bas. Sekunde. Aha. Hem kolay gitmiyor. Neminde basarız. Bütün neminde basarız. Bütün kimlerinde Kotnaşkan turnirde Kotnaşkan bütün kontinent mungili yaptılar bunda. Şirketler var burada. Bütün Kotnaşkan bütün ülkeler şirketler ananiden ileri Allah'lara Здесь все мы поставим. Если ты зайдешь. Ну-ка. Мой эфир. Там проблема в чем? То, что мы трансляцию удалили, короче. Запланированная была. Потом удалили. Сейчас я просто трансляцию включил. Люди, не знаю, смогут пройти, не смогут пройти. Ну, эту давай. Ну, сейчас уже просто открыли и все прямое. Так. Можно сказать, написать. Да. Сейчас эти. Ничего? А если кадр сделаешь там сам, там сразу там. Ты сейчас можешь начать зайти, посмотреть? Трансляция идет, да? А уж система вообще. Так. Allah rahmet eylesin. Hazret sözünü bir abi. İldar Hazret'e Салат Шина? Звук есть? Я просто зайди в отключить и трансляция. Просто не крыса. И трансляция. Послушай, раз. Читаем. Раз. Слышно? Там. bugün Suayıp Kazaklı Liksiye Barımızda da kovana Kozayet Kalkup girenler ipatikler turunda sorun, yer turunda sorup sözde meseleler turunda sonra dikkat bilenine barıp zatanlık. Şundan sonra inşallah devletini sözde kerimiz sınıflarına o vakit edilmiş. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Rasulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve tabi'ihi mecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima 'allamtana ve zidna ilma. Allahümme inna nes'aluka ilmen nafi'an ve kalben khashi'an. Сегодняшняя наша лекция, иншаллах, будет посвящена продаже, либо же торговле в рассрочку. Как Хазрат сказал, на сегодняшний день очень много людей обращаются с подобными вопросами, то есть вообще с вопросами, касающихся купли-продажи, торговых отношениях, имущественных отношений. Шамакряда решили воспользоваться этим моментом и мало или много разъяснить людям, что такое торговля, и в частности это, конечно же,
торговли в рассрочку. Почему? Потому что многие сегодня обращаются с вопросом, например, касательно покупок квартир, домов в рассрочку, да, является ли она халяль или нет. То есть хотелось бы поговорить об этом. И как основу для материала я взял книгу Мухаммад Таки аль-Усмани, то есть это ханафитский ученый, современный ученый, который живой, да, и вот многие ханафиты, те, которые называют себя ханафитами, о нем мало знают. Но это, машаллах, ученый, который специализируется именно на торговле, то есть фихуль буйо, все, что касается экономики, исламской экономики, торговли, то есть он в этом специалист, и многие его признают, даже не ханафиты, его считают большим специалистом, и даже вот, альхамдулилля, в Москве он приезжал, давал лекции, да, в высшей школе экономики, то есть наш российский, так скажем, университет его тоже приглашают как специалиста. И он этот вопрос тоже разбирал, то есть как основной материал я взял его, и основываясь на его труде, будем, иншаллах, об этом говорить. Как я уже сказал, то есть торговля и все, что связано с торговлей, почему нужно об этом говорить, почему нужно знать, так скажем, тонкости торговли, потому что многие из нас используют торговлю для чего? Для того, чтобы как минимум покрыть свои, как бы сказать, жизненно важные потребности. А ведь анда нарсакера – это жилье, это еда, питье, да, то есть в первую очередь мы покрываем эти потребности. И здесь, конечно, хотелось бы привести хадис пророка, алейхиссалям, многие о нем знают, то, что Пейгамбар алейхиссалям сказал, да, когда описывал человека, вот этого странника, который пришел и просит у Аллаха субхану ва тааля дуа, поднял свои руки, просит у Всевышнего молитву, просит помощи, да, и как бы его весь внешний вид говорит о том, что ему должны ответить. Он уставший, он путник, да, как описывается в хадисе, но потом в конце пророк, алейхиссалям, что говорит? Он говорит, «Фамат'амуху харам, ва мальбасуху харам», но его еда, его одежда являются какими? Харамами, запрещенными, да, фаанна юстаджабу лидалик, и как такому человеку ответиться. То есть, да, если человек питается харамом, одевает харам, живет в хараме, и потом удивляется, почему, допустим, аның дуага, джаваб кельмин, на его дуа не отвечает Всевышний. Наверное, в этом есть какая-то проблема, да. И шумакуряда, мы в этом плане должны быть очень внимательными, смотреть за тем, что мы едим, чем мы питаемся, что мы одеваем, где мы живем. И особенно, когда это касается наших детей, то, что мы как отцы, как родители даем им, ну, то есть являемся причиной для их пропитания. И здесь хотелось привести историю великого ученого, то есть его зовут, то есть многие знают его, кто усуль фих изучал, имам аль-Харамейн аль-Джуэйни. Он ученый шафитского масхаба, то есть большой ученый, у него есть книга, которую он написал, Аль-Бурхан, то есть многие, кто усуль фих изучает, знают эту книгу, то есть это основа в шафитском масхабе. И вот имам Аль-Джуэйни рассказывает, что когда он был, ну, то есть ему, видимо, родители пересказывали это, то есть что когда он был маленьким, был младенцем, однажды, говорит, его отец был занят, и мама тоже была занята, и у нас, говорит, у соседей была, так скажем, рабыня-служанка, которая чем занималась? То, что кормила ихнего ребенка, то есть она кормила грудью, кормила этого ребенка. И однажды, когда вот они так были заняты, не заметили, и имам Аль-Джуэйни говорит то, что имам Аль-Джуэйни говорит то, что как однажды они так были заняты, и эта кормилица покормила его. То есть кормилица чья? Соседей. Не его кормилица, шлайвтинда. И она покормила его. Тем самым, когда отец узнал об этом, то есть отец Аль-Джуэйни, когда узнал об этом, он тоже был, так скажем, ученым, он что сделал? Очень сильно рассердился, забрал ребенка, так скажем, все, что было в животе, постурдынь, да, ведь заставил его вырвать, и сказал то, что эта кормилица, она, говорит, не наша. И у нас нет права пользоваться ею, и, соответственно, тот ризик, который есть этот ребенок, он не халяль, то есть до такой степени переживал за это, и поэтому мы видим, что Аллах субхану тааля в такой семье таким людям дал такого баракатного ребенка, да, как имам Аль-Харамейн Аль-Джуэйни, поэтому, альхамдулилля, аның баракаты да шунда болды, то, что он питался халялем, родители заботились об этом, и, соответственно, вышел такой имам, такой ученый. Поэтому каждый из нас должен относиться к этому серьезно, относиться серьезно к вопросам, касающимся, так скажем, торговли, изучать эти моменты. Альхамдулилля, бүгінгі күнде мадрасалар есть, вот такие уроки есть, то есть у нас есть возможность изучать это. И перед тем, как начать разговор о торговле в рассрочку, то есть многие из нас понимают, что это необходимость. Почему? Потому что в современном мире много таких товаров,
даже недвижимости, да, который человек не может купить за деньги, которые у него есть сейчас. И ему приходится приходить, так скажем, к такому выходу, как покупка в рассрочку. Айбит Шуакуряда, нужно объяснить об этом. С точки зрения, если мы посмотрим на торговлю, с точки зрения передачи товара и передачи оплаты за этот товар, то торговлю можно разделить на следующие виды. То есть это первый вид, когда оплата и товар происходят сразу одновременно. То есть я тебе даю товар, ты мне даешь, соответственно, оплату за это. Это первый вид торговли, то есть это распространенная, и она является халялем, в этом никакой проблемы нет. А второй же вид торговли – это когда деньги даются вперед, а товар дается в последующем. То есть, да, может, редко кто об этом слышал, но иногда бывает так, когда деньги даются вперед, а товар дается в последующем, и эта торговля называется би'у салям. То есть, кто в мадраса учился, знает, что такое торговля би'у салям. То есть у нее тоже есть свои условия, она тоже разрешена. Да, вид, то есть при определенных условиях. Третий вид торговли – это когда товар и оплата за этот товар дается с задержкой. То есть мы с тобой сейчас договариваемся, мне нужна машина, да? Соответственно, машину я тебе дам через неделю, деньги ты мне дашь тоже через неделю, либо через полгода. То есть здесь и товар, и оплата за этот товар, она с задержкой. Этот вид торговли, он запрещен, не разрешается. Он нашел дома? То есть третий вид. И четвертый вид сделки – это когда сначала дается товар, а деньги выплачиваются позже. И это есть торговля, которая называется в рассрочку. И, иншаллах, мы о ней поговорим. Торговля в рассрочку, ученые дают ей следующее определение. То есть это продажа товара с отсрочкой платежа, разбитой на определенные сроки. Можно привести пример. То есть, допустим, человек продает телефон, да, определенный телефон, договариваемся, но в этой сделке мы договариваемся о том, что оплата за этот телефон будет в рассрочку не сразу. То есть, допустим, говорим, что в течение полугода я плачу так скажем, этот товар за определенный. То есть можно как сделать? Можно договориться в конце, через полгода я все деньги принесу, определенный срок, все прописываем, количество, то есть сумму тоже нужно прописать. Либо же, может быть, как можно сделать каждый месяц, я тебе выплачиваю определенную сумму, и в течение полугода я закрываю этот товар. То есть можно договориться данным образом. То есть это разрешается. То есть и как мы видим, в общем, если посмотреть, как бы сказать, на эту сделку, на сделку в рассрочку, то она по шариату является, альхамдулилля, разрешенной, халяль, то есть в этом никакой нет проблем. И этому также свидетельствует хадис, который передается имам Бухари и имам Муслиму, то это от Айши, рады Аллаха, передается, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, однажды купил какое-то пропитание у одного из ахли китаб, одного из евреев, взял это в рассрочку и еще заложил залог, там кольчугу, да, из железа он заложил как залог, тем самым этот хадис является указанием на то, что продавать в рассрочку можно, и в этом проблем нету. То есть, получается, и также можно привести здесь слова Всевышнего, в котором Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим, ва халлаллаху аль-бей'а ва харрама ар-риба». Всевышний разрешил торговлю и запретил риба. То есть из этого аята следует, что основа в торговле – это что у нас? Разрешенность халяль, шлавитинда, кроме некоторых видов торговли, которые Всевышний запретил. Поэтому этот вид торговли тоже входит в общий аят, и мы понимаем, что он разрешен. Так, здесь может быть вопрос, есть ли такие виды или же такие случаи этой сделки, когда она будет неразрешенной, запрещенной. Чтобы это понять, нужно сказать о следующем. То есть сейчас сначала поговорим об условиях торговли, то есть общие условия для торговли, чтобы, ну, как бы сказать, торговля была правильной, есть определенные условия, соблюдая их, иншаллах, торговля будет правильной. То есть я здесь расскажу в общем, понятное дело, что каждое это условие, андакера башласан, да, то есть там это отдельная тема для урока, то есть это уже кто захочет, именно тот, кто занимается торговлей, может отдельно уже эти моменты изучить. Допустим, первым условием в правильной торговле является что? Это согласие обоих сторон.
То есть и продавец, и покупатель должны быть согласны. Что ведь? Из этого можно много привести примеров, когда сделка недействительна. То есть когда, допустим, человек не согласен к какому-то условию в самом договоре. И, ну, как бы сказать, не подписал, не согласен. Соответственно, эта сделка будет недействительной. Шариат яғынан. Аңлашылды ма? То есть екі яқта риза булырға тиіш. Это первое условие. Второе условие, чтобы те, кто участвует в этой сделке, соответственно, в данном случае у нас это покупатель и продавец, были из тех людей, которые могут, как бы сказать, участвовать в торговле. То есть с точки зрения шариата имеют на это право, либо же, как бы сказать, аларның мыңа не то что хака бар, то есть их сделка будет правильной. Допустим, если у нас сделка будет заниматься слабый бала, то есть ребенок, который, так скажем, несовершеннолетний, мы знаем, что сделка такого человека будет неправильной, если ему вали, либо же его отец, либо же его вали не разрешит. Либо, масалян, маджнун кеше, умалишенный человек, если будет участвовать в сделке, у нас есть продавец, есть покупатель умалишенный. Эта сделка тоже со стороны шариата будет неправильно. Почему? Потому что условие не выполняется. То, что обе стороны должны быть из тех людей, чьи действия имеют, так скажем, последствия. Так, третье, это чтобы товар, который продается, он был разрешенным. То есть халяль, товар был рагатиш. Это третье условие. То есть отсюда можно сказать, те продукты, либо же те товары, либо же та недвижимость, которая является запрещенной, соответственно, если будет произведена сделка в этом товаре, эта сделка изначально будет неправильной, как, допустим, продажа чего? Продажа хамра, вина, продажа свинины и все, что с этим связано, допустим, те же самые добавки, да, если мы знаем, что в какой-то еде, в какой-то пище есть добавки, которые берут свое начало из свинины, да, продавать этот вид товара тоже нельзя. Четвертое, это чтобы продавец был владельцем продаваемого товара. То есть сатқанда мин сата тұрған айбердің хужасы болырға тиіш. Чтобы этот товар был моим имуществом. Аңлашылды ма? То есть очень часто проблема здесь происходит. Это распространенная тема сегодня, да? Многие, то есть начинающие бизнесмены как начинают? Товара нет, зато есть спрос. Находит день в интернете, да? Склад, либо еще что-то, и начинает, как бы сказать, продавать. То есть как он продает? У него товара нет, но есть люди, которые хотят купить. Он с них деньги собирает, потом через время предоставляет им товар. То есть изначально у него этого товара не было. Очень часто такой вопрос задается. Со стороны студентов. То есть здесь, да, нужно сказать, что кэши, когда продает, он должен быть владельцем этого товара, то есть этот товар должен быть в его имуществе. Об этом мы еще подробнее поговорим, когда будем рассказывать о продаже в рассрочку. Так, следующее, пятое, это чтобы продаваемый товар был известен для обоих сторон. То есть я продаю телефон, если он передо мной лежит, да, ты покупаешь его, ты должен взять, посмотреть, то есть посмотрел, изучил. Если же его со мной рядом нету, соответственно, что должно быть? Я должен его так описать, чтобы у тебя не осталось сомнений. То есть это означает, что товар должен быть известен для обоих сторон. Следующее, чтобы цена также была известна обоим сторонам. То есть, когда я заключаю договор, я должен знать в итоге, сколько я заплачу. Вот здесь и проблема. Когда люди покупают, допустим, квартиру в рассрочку, либо еще что-то, в конце цена, она не фиксирована. Там тебе говорят, да, мы тебе даем на 10 лет рассрочку, но если ты за 10 лет не оплатил, там, Аллах сакласан, 15-20 лет, да, у тебя уже не миллион, а там может дойти до 15-20 миллионов, ты не знаешь, что будет дальше. Вот в этом проблема. Поэтому мы должны знать, что товар, его цена, сам товар должен быть известен, его цена должна быть фиксирована, то есть и покупатель, и продавец должен знать в итоге, сколько он получит и сколько он заплатит. И седьмое, говорят, условием торговли это является то, чтобы продавец был из тех, кто сможет предоставить товар. То есть у него должна быть возможность, чтобы этот товар предоставить покупателю. Иногда бывает так, да, я владелец этого товара, но я тебе его предоставить не могу. Почему? Потому что он либо заложен, либо еще что-то, либо он еще там где-то пасется, да, в лесу, либо плавает в воде, но я его тебе еще поймать не могу. Да? То есть понятное дело, что я должен предоставить этот товар покупателю.
чтобы у меня была возможность такая. Это вот в общем условия, так скажем, правильной сделки. Надеюсь, что все, алхамдулилля, запомнили наизусть. Шалайте, Нельнур, записали. Соңынан, исходя из этого, можно сказать, что у нас причины, которые делают торговлю неправильной, либо сделку неправильной, их можно собрать, так скажем, в 3 основные причины. То есть первое, почему сделка может быть неправильной? Изначально из-за того, что сам товар является запретным. Это легче всего понять, да? Если бы товар запретный, соответственно, сделка неправильна. Хамыр сатса, дандугы сатса, яйса башка ибрдар сатса, который шариат запретил, соответственно, торговля, эта сделка недействительна. Сюда можно привести пример. Платная сдача крови. Сдают платно, да, то есть кровь, сдача крови. Тоже вот можно привести сюда пример, почему неправильно, почему так нельзя делать, потому что кровь у нас продавать нельзя. Следующее, вторая причина, которая может сделать сделку неправильной, это, конечно же, риба. То есть, да, если в сделке присутствует риба, то сделка будет недействительной. Здесь тоже это тема отдельная для размышления, отдельная для изучения. То есть многие из нас думают, что риба это что? Риба это вот что касается только банковского сектора. Дал в долг, забрал больше. Что ведь инда? То есть получил больше. То есть многие думают, что риба это только вот это. Нет, у нас риба в шариате делится на 2 вида. Первый вид, это который все мы знаем, риба аль-курут, либо же риба день, то есть это что касается долгов, буручха берген акшаны, что касается этого. И у нас есть риба аль-бую, риба, которая происходит в определенных товарах. То есть определенные виды товара, в которых может произойти риба. И многие люди об этом не знают. То есть, да? Пример можно сюда привести. Это покупка золота с интернета. Почему нельзя покупать золото с интернета? То есть это касается риба. То есть об этом мы тоже сейчас поговорим. И дуртенче – это условия, которые сами заключают договор, то есть устанавливают такие условия в сделке, которые приводят к чему? Приводят к запрещенному. То есть ставят дополнительные условия в сделке, в которых там происходит, допустим, что у нас риба. Допустим, пример. Продавать, сюда можно привести пример, тот же самый, давайте продажа серебра. То есть, допустим, кольцо серебряное продаем. То есть продавать кольцо серебряное можно или нет? В своей основе можно. Но один из участников договора говорит, что как будем продавать? То есть я тебе деньги сейчас дам, но кольцо ты мне передашь вечером. Либо завтра, либо через год, да? Вот это условие делает сделку недействительной. Почему? Потому что уже в этой сделке присутствует риба, потому что серебро можно продавать только из рук в руки, бермежлисте, да? То есть об этом мы тоже иншалла поговорим. То есть, в общем, вот мы поговорили об условиях правильной сделки, поговорили о тех причинах, которые могут привести к, так скажем, тому, что сделка будет недействительна. И сейчас хотелось бы, исходя из этого, привести примеры, когда продажа в рассрочку будет неправильной. То есть, чтобы было вам более-менее понятно. То есть, изначально мы сказали, это продажа товара как в рассрочку, то есть стоимость этого товара, либо же оплата за этот товар будет выплачиваться в рассрочку. Товар передается сразу. Допустим, первый пример, который можно привести к неправильной торговле в рассрочку, это когда человек покупает золото. Я сказал то, что покупать, допустим, золото через интернет неправильно. Почему? Потому что золото из такого вида товара, который должен, то есть продажа которого должна происходить из рук в руки. То есть, масалян, я тебе даю золото, полкилограмма слитка, да, ты мне сразу даешь деньги. В этом случае торговля правильна. Но когда мы продаем в рассрочку, говорим, я тебе продаю полкилограмма золота, но деньги ты мне там выплатишь в течение полумесяца, либо же в течение года, эта сделка считается запрещенной, неразрешенной. Почему? Потому что здесь есть риба. Какой здесь риба? То есть здесь можно привести хадис от пророка, алейхиссалям, то есть Убада ибн Самит передает, что посланник Аллаха, алейхиссалям, сказал, «Аззахабу биззахаби», то есть золото продается за золото. То есть когда вы продаете золото за золото, когда продаете серебро за серебро, когда продаете пшеницу за пшеницу, ячмень за ячмень, финики за финики, соль за соль, вы должны продавать как? Мислян бимислин, то есть должны продавать в одинаковом количестве, саван бисава, то есть в одинаковом количестве,
ядан бияд, из рук в руки должны продавать. Если же говорит, их виды, то есть когда вы будете продавать не золото на золото, а золото на картошку, либо золото на финики, тогда говорит, продавайте как хотите, если это будет из рук в руки. Этот хадис передается от имама Муслима. То есть ученые что сказали, исходя из этого хадиса? Есть определенные виды товаров, которые можно продавать только в определенной форме. Имам Абу Ханифа сказал, что из этого хадиса? То есть если товары одного вида, и если эти товары из тех товаров, которые взвешиваются, можно измерить объемом либо весом, тогда эти товары можно как продавать? В одинаковом количестве из рук в руки. Приведем пример. Ты меняешь золото на золото. Шлайма? Золото на золото. Человек может сказать, как можно золото на золото менять, продавать? Допустим, у него есть слиток золота, у тебя есть золотые украшения. Оба эти товара по шариату считаются чем? Золотом, алтын белян. Поэтому, если вы хотите менять, то вы должны как менять, как будет правильно? Только в одинаковом количестве. То есть 50 грамм на 50 грамм и из рук в руки. Если вы поменяете в разных количествах, он тебе скажет, у меня же это украшение, там кто-то руку приложил туда-сюда, поэтому давай с меня 40 грамм, а с тебя чистого золота 50 грамм. Уже риба. Нашел дома? Либо же, если он говорит, все хорошо, в одинаковом количестве, но я тебе это золото передам когда? Вечером. Либо на следующий день. Тоже риба. Потому что пророк алейхиссалям сказал, должно быть из рук в руки. А он нашел дома? И остальные примеры тоже очень часто, то есть, как бы сказать, раньше было распространено в деревнях, да, на хадратлар тоже всегда мисал китергенер. Раньше как меняли мясо? Допустим, осенью я режу теленка, шалам, күскүні. У моего соседа тоже есть теленок, но он его собирается резать только весной. Он приходит мне и говорит, давай переднюю ляжку мне дашь сейчас, а я тебе, то есть у меня мясо кончилось, сейчас мне нужна говядина. Дашь мне ее сейчас, а я тебе дам потом весной, когда я буду резать шалганда, я тебе тоже переднюю ляжку там постараюсь грамм в грамм, это тоже будет риба. Почему? Потому что эти два товара являются одного вида. Мясо говядины на мясо говядину. И можно их менять только как? В одинаковом количестве и из рук в руки. Он нашел дома. Здесь у нас проблема какая? То, что он меняет не из рук в руки, а с запозданием там полгода, либо еще что-то. Поэтому вот здесь является что? Это является проблемой. То есть, ну, как я уже сказал, это отдельная тема, тот, кто занимается торговлей, должен это изучать, и поэтому, исходя из этого, допустим, запрещается покупка валюты. Вот есть такие биржи, когда люди покупают валюту через биржу. Почему запрещается покупка валюты через биржи? То есть та биржа, в которой у тебя баланс начисляется, допустим, не сразу, а через 3 дня. Обычно у них там плюс 1 день идут в бирже, да? То есть тебе начисляется через день, либо через 3 дня. Потому что когда мы меняем деньги на деньги, если тем более это еще один вид денег, когда ты меняешь доллары на доллары, либо же рубли на рубли, у тебя мелочь, а у него крупная сумма. Ему нужна мелочь, тебе нужна крупная сумма. Вы должны как менять? Обязательно должно быть из рук в руки, и когда это рубль на рубль, то есть когда это один вид, как бы сказать, валюты, это должно происходить в одинаковых количествах. Но когда это разная валюта, допустим, доллары на рубли, доллары на фунты, да, либо же еще что-то, то здесь должно быть обязательно из рук в руки, но не в одинаковом количестве. Почему? Потому что в чем смысл менять доллары на это, то есть одинаковое количество там быть не может. Шанкуряда, вот здесь проблема, когда люди продают золото, продают деньги в рассрочку, меняет в рассрочку, в этом проблема. Поняли из-за чего? В чем причина? То, что этот вид товара можно продавать только из рук в руки, потому что Расула алейхиссалям нам так приказал. То есть вот первый вид, когда торговля в рассрочку может быть недействительной. И многие об этом, как бы сказать, не знают, либо же забывают, ну, либо не понимают. И это очень странно. Безнакуп яшлер, когда торговлей занимаются, они знают, что, ну, здесь же риба нету, я же в кредит не беру. И начинается там. Когда он рассказывает свою сделку, что там происходит, да, то есть там риба со всех сторон. Он говорит, там же нет слова проценты. Он не знает второй вид риба, что риба может происходить в определенных товарах. И куб кашляр в этом ошибаются, и Аллах согласен, то есть риба мало нашила. Поэтому здесь нужно быть внимательным. Так, сейчас дальше. Следующий пример.
для торговли в рассрочку, когда она будет неправильной, пример для неправильной сделки, это когда человек продает то, чем он не владеет. Это тоже очень часто. Те, кто занимается торговлей, да, ведь, допустим, он продает что? Продает телефоны. Человек продает телефоны, и к нему приходит покупатель, да, какой-то, и он говорит, я хочу такой-то телефон. У меня этого телефона нету. Я что делаю? Говорю, Яры, Яхше, давай мне деньги заплати сейчас, да, то есть сделаем заказ туда-сюда. Телефон придет приблизительно через месяц, мы тебе предоставим телефон. То есть изначально у меня, как у продавца, этого телефона не было. Но я взял плату за него и продал этот телефон, которого нету, не существует. Которого у меня нет, точнее. Это тоже является проблемой. Почему? Потому что Пейгамбар, алейхиссалям, запретил и передается от Хакима бин Хизама то, что он сказал Пейгамбар, алейхиссалям, на рынке, говорит, ко мне приходят люди, спрашивают про определенную вещь, и я ему говорю, я тебе ее предоставлю, куплю, продам. И Пейгамбар, алейхиссалям, ему что сказал? Ля таби' ма лейса индак, не продавай то, что нет у тебя, то, чем ты не владеешь. То есть Пейгамбар, алейхиссалям, запретил от такой продажи. Так, многие про эту проблему спрашивают, те, кто занимается торговлей. Хазрат, как нам быть в этой ситуации? Что нам делать? Выход из этой ситуации есть. Как можно продавать этот вид товара? В хадисе идет запрет на продажу чего-то определенного, которого у тебя нет. Допустим, он говорит, я видел, вот здесь возле дома стоит машина, там, допустим, Toyota Camry, да? Вот эта машина Camry, я хочу ее купить. Человек что ему обещает? Все, Ахшанабир, ну сколько там, 2 миллиона договорились, иншаллах, там через 3 дня этот Camry будет у тебя. То есть этот человек как продавец, эта машина его, нет? Нет, не его. Поэтому здесь проблема. Он попадает под этот хадис. Но есть выход из этой ситуации. Допустим, когда человек к тебе приходит как продавцу купить определенный товар, не определенный какой-то товар хочет, ну, определенную модель, либо еще что-то, вы можете как договориться? Можно следующим образом договориться. Он приходит, говорит, мне нужен в таком-то количестве, допустим, какая-то запчасть на машину. Там 10 штук нужно. Вы как договариваетесь? Он говорит, хорошо, давай сделаем заказ на эти запчасти. То есть, да, договоримся, просто сначала договоримся, то, что у тебя есть желание. Я куплю этот товар. После того, как я этот товар куплю, у меня этот товар будет, мы с тобой заключаем сделку на куплю-продаже. Ты этот товар у меня что делаешь? Перекупаешь. Он нашел дома? То есть только после того, как товар я купил, он стал моим, я могу тебе что его сделать? Перепродать. Многие скажут, Хазрат, как говорится, он же увидит все, все, что там происходит, сколько я накидываю, да, либо же еще что-то. То есть ему может не понравиться. Это как вариант, можно так договориться. Это первый вариант. То есть ученые предлагают такую сделку. Иманда называется это торговля бей'уль муаада, когда обещают друг другу. А что будет, если это человек, который обещал купить, потом отказался? Что из этого следует? Да, его кто-то ведет черный список, да, тоже как вариант могут использовать. Нет, здесь означает, что тот товар, который ты купил, остается у тебя. Он нашел дома? То есть, ну, это, как говорится, в том-то торговля в том-то и заключается, что есть и риск, и прибыль. Только прибыль всегда не бывает. Это в риба только прибыль всегда бывает. Здесь есть риски. Шаукряда, этот вариант может не всем понравиться. Ученые предлагают следующий вариант. Еще есть выход. Ты можешь договориться с самим покупателем. Тебе нужен товар, вот такие запчасти определенные, там на КамАЗ вал, размер, ты модель. Давай договоримся так. Я тебе этот товар достану, ты мне за мою работу тулисен определенную, что? Комиссию. Вот там стоит он сколько? 15 тысяч. Я тебе его принесу, давай 15 тысяч будет вот полностью в конце сумма оговорена 15 тысяч за этот товар. Он знает, за что он платит, то, что ты что сделал? Определенную работу, доставил ему товар, и за это он заплатил. Как вариант может так договориться? Он нашел дома? Как вариант может так договориться? Есть еще, обращаюсь к человеку, через 3 месяца, там 15 сентября, мне нужно 15 тонн яблок. Я тебе оплачиваю сумму сейчас. Айвид, в чем плюс мне как тому, кто выращивает яблоки? Что я получил что? Деньги для того, чтобы начать работать. В чем плюс ему?
то, что обычно цена за эти яблоки будет дешевле, чем розничная цена. Анлашылдымы? И шариат разрешает это с определенными условиями, то есть из этих условий, чтобы товар был заранее описан, оговорен, то есть товар был из тех, которые можно описать, да, то есть это сорт, это вид, это количество, где будет передаваться, кто будет передавать. Когда эти все условия обговорены, и обговаривается сумма. Что видите, какая будет выплачена? Сумма выплачивается сразу, и когда приходит срок, допустим, 15 сентября, этот человек не должен вот этот описанный товар что сделать? Предоставить. Он нашел дома? Вот выход из этой ситуации. То есть я здесь не продаю что-то определенное. Эта сделка будет неправильна, когда человек приходит и говорит, мне нужно вот с этих яблок, которые у тебя 10 штук, мне нужно сколько там? 300 килограмм яблок. 15 сентября. Именно с этих яблок. То есть он требует от меня что-то определенное. В чем проблема? То, что, может быть, эти яблони что сделают? Произойдет засуха. А мы же с ним договорились, что именно вот из этих яблок должны быть яблоки. Не общим. Шакуряда, здесь может произойти проблема. И вот ученые говорят, что это выход из той сделки, когда человек продает то, чего у него нет. То есть как можно договориться? Сина киряк определенный товар, тебе нужен определенный товар, мы с тобой договариваемся, описываем его, что видите, в таком-то количестве, такого-то вида, что видите, такого-то качества, в таком-то объеме, в такую-то дату. Ты должен мне предоставить. Деньги выплачиваются когда? Сразу. А нашел дома? То есть я тебе даю там, допустим, 500 тысяч, товар ты мне в такую-то дату, вот определенно описанный товар мне предоставляешь. А нашел дома? А? Да, которого даже тебе не принадлежит. То есть и они поэтому делают кияс на что? Бейру салям, потому что же этих яблок еще нету, когда ты продаешь. Понятно? То есть они делают кияс на это и говорят, что это. Здесь это можно использовать. В чем разница между тем, то есть вот почему в этот хадис он не попадает, не входит? Не продавай того, чего нет у тебя. Почему бы хадис сказал корми? Ля таби' ма лейса индак. А как сказал об этом Ибн Кудама, вроде от Ибн Хаджара передает, если это память не изменяет, или имам ан-Навави Биряновой. Проблема в чем? То, что там этот хадис касается чего-то определенного, чего у тебя нету. А здесь мы не договариваемся о чем-то определенном. Мы описываем товар, под этот товар попадает что? То есть еще там в Бейру Салим говорят, товар присутствовал на рынке. Запчасти КАМАЗ, вал. Ты 15 число пришло, у тебя не получилось его найти, произвести, либо еще что-то. Ты идешь куда? В соседний ангар, да, где его также производят хорошо, в большом количестве. У него берешь и мне в эту дату приносишь. А там в чем проблема? Того, чего нет у тебя определенного. Синан китеряса мюкма под вопросом. Шлам мюкма, синан китеряса мюкма. Допустим, ты говоришь, вот эта камри, которая была у соседа, а сосед тебе ее не продал. Это баргитман, не шли с этим. Мне же нужна была именно эта камри, которая с правым рулем, с таким-то двигателем, да, именно вот она нужна была, она одна всего существует в России. Вот в чем проблема. А в Бейру Салям, если же такая есть, которую я описал, камри там 19 года, она с таким двигателем, пробег не имеет значения, допустим, да, там, ну, от 100 до скольки-то, все. Он говорит, здесь не нашел, пошел в другом месте, эта камри есть, купил, и ее предоставил в определенную дату. То есть вот в чем разница. Они говорят, что бу хадис улучшился для керми. А этот хадис касается именно того, когда человек приходит к тебе, спрашивает что-то определенное, вот этот товар меня киряк, кулбян курс это, и ты говоришь, яры, все, ахшана бир, мися ана китерям. Али китерям под вопросом. Вот в чем проблема. То есть, что из этого мы можем, в общем, извлечь, из вышесказанного, то, что даже в этой проблеме есть пути выхода. Ирансан, бу масаляны, альхамдулилля, халяльные пути есть. То есть, как мы уже сказали, можно договориться, можно как и с покупателем, так же с поставщиком договориться, либо можно составить такой договор, который, ну, как бы сказать, с обещанием, да, что он купит хамбашкалар, и можно вот такой договор составить, как Бейру Салям, когда товар описывается, все его качества, и деньги выплачиваются вперед, потом в определенную дату ты должен предоставить тот товар, который был описан в этом договоре. А он шел дома. То есть это как выход. Шул. Так. А третий
Третий пример, когда продажа в рассрочку может быть недействительной, не может быть, она недействительна и неправильна, когда у нас цена не установлена за товар. Шавитинда. То есть продажа в рассрочку, но в итоге покупатель не знает, за какую цену он этот товар купил. Ведь это у нас проблема. То есть, масалян, как происходит? Можно сделать. Пример. Человек продает машину и айта. Если ты ее сейчас купишь наличкой, она стоит, допустим, 1,5 миллиона, эта машина. Если ты будешь ее покупать в рассрочку на 3 года, да, она будет стоить 2 миллиона стоить. Если ты возьмешь на 5 лет, она будет стоить 10 миллионов рассрочку. И мы расходимся, разошлись. На следующий день приходим и говорим, все, я купил. Составили договор, все, я купил. Потом вопрос, он говорит, что? Ну, если я тебе сразу оплачу, да, вот в течение там 2-3 дней, она будет стоить 1,5 миллиона, да. Если задержусь, соответственно, за задержку там сколько-то накидывается. Здесь проблема в чем? То, что покупатель в конце не знает, какая цена, то есть цена не фиксирована. Он нашел дома, поэтому вот этот вид торговли в рассрочку запрещен неправильно. И когда у нас спрашивают про квартиры в рассрочку, там в чем проблема происходит? Там цена не фиксирована, в итоге ты не знаешь, сколько тулиса. Что ведь? То есть они тебе там еще могут маленькими буквами написать, да, что там это прописывается, дополнительные условия. Допустим, как эта сделка может быть действительной тогда, скажем? Например, продают квартиру, ты приходишь и говоришь, мне нужна квартира, он говорит, агар акшан сразу налички тулясан 5 миллионов. Что ведь? Тулиса. Если же в рассрочку, допустим, на 3 года в рассрочку, она стоит сколько? 8 миллионов. Предложил тебе. Есть сейчас за наличку в 5 миллионов и есть с отсрочкой 8 миллионов. Выбираешь. Ты говоришь, я выбрал в рассрочку на 3 года за 8 миллионов. В договоре прописывается эта цена, прописываются, может, платежи, да? В итоге ты знаешь, сколько ты будешь платить при любых обстоятельствах. А нашел дома? Вот этот вид будет действителен. Вот здесь такой вид сделки существует, нет? Очень редко. Шаутин? Очень редко. Почему? Потому что они снизу прописывают, а что будет, если произойдет задержка. Форс-мажор, там все остальное. Если произошла задержка, то есть ты говоришь, да, там на 3 года взял, а в итоге получилось, что ты ее оплатил через 10 лет. А если человек 3 года жил, а потом вернул? Что вернул? Ну, вот товар вернул. Ага. А за 3 года он жил, пользовался. Ну, вот как срок пройдет, он, получается, деньги должен передать? Даже если жил. Даже если товар вернул, получается. Ну, а ақшасын бер в определенную дату, то мы же договорились. То, что ты мне вернул, кері қайтардың, рахмат yüzünden, альхамдулилля, рахмат сеңа, айвет. Не, это уже другой вопрос. Сейчас мы поговорим, как можно зафиксировать свой долг. Это пример, допустим, когда ту же самую квартиру можно взять чем? Залогом. Вот этот пример можно привести. То есть, поняли, в чем проблема? Цена должна быть фиксированной, то есть в конце я должен знать, сколько будет в конце этой квартиры стоить. И вот здесь проблема, когда говорят, допустим, саталар машинам и квартира, но снизу прописывают за каждый просроченный день, за каждый просроченный там платеж, да, плюс 2%, 0,1%, там, да, здесь уже наша проблема, ченки азахта симбельмисинг, сколько в конце эта машина будет стоить. Ты же не знаешь, что с тобой завтра произойдет. Никто не может гарантировать. Шламюкма. То есть, может быть, человек там по причине болезни, может по причине того, что он стал банкротом, не может выплачивать, да? Шариат в этом случае что? Ну, как бы сказать, ты не накидывает дополнительный процент. Неченченки давать деньги в долг, давать деньги в рассрочку, бусинин яхтан изгелек. Это с твоей стороны что? Благое деяние. А за благие деяния можно брать деньги? Вот ты даешь человеку в долг, и говоришь, ну это же со стороны шариата, это с твоей стороны это благо по отношению к человеку, и ты говоришь, за это благо ты мне должен что платить? Деньги. Нет, со стороны шариата это неправильно. Шакурада – это вид сделки, не относится к той сделке, на которой зарабатывают. Шел. Поэтому в этом проблема. И здесь рождается такой вопрос. Некоторые ученые вот такой вид сделки запрещают. Почему? Масалян. Сейчас у нас идет, мы сделку еще не заключили, я предоставляю товар, говорю, вот этот телефон стоит там 15 тысяч, если сразу сейчас налички тулясан, и стоит 18 тысяч, если с рассрочкой в 2 месяца.
Что у нас происходит? Сколько выбора есть? 2. Один 15 тысяч, другой 18 тысяч. И ученые говорят, некоторые ученые говорят, что этот вид сделки запрещен. Почему? Они говорят, вот эти 3000 рублей за что? За что ты 3000 накинул? Не обязательно, у нас в стране все хорошо. У нас же инфляция нормальная, все стабильно, ничего всем прекрасно. Все хорошо, да? То есть 2 месяца какая там инфляция? В принципе, за что ты накидываешь 3 рубля? 3000. Ага, они говорят за отсрочку. Та'джиль. За отсрочку ты накинул 3000 рублей, допустим. Это есть, говорит, риба. Шлам юкма? Сейчас, потому что он за отсрочку накинул 3 рубля, это то же самое похоже, что рибада за отсрочку долга накидывают деньги. Поэтому некоторые это запретили, то есть Кемаль Кайбер, имамнар, допустим, среди них это Зейнуль Абидин, то есть Наср Мансур, то есть такие ученые тоже есть, кто об этом сказал. Но большинство ученых, все 4 масхаба, этот вид сделки разрешают. Почему? Ага, ваш вопрос? Например, 3 рубля, вот эти 3000 не за рассрочку будет, а, например, 15 тысяч, эти 15 тысяч ты можешь прокрутить товаром, и у тебя получается 3000 прибыль. Ты бы получил, если бы не дал эти 15 тысяч долг. Вот эти 3000 ты добавляешь. Да, вот, поэтому все 4 масхаба, то есть, да, среди которых ханафитский масхаб, они этот вид сделки разрешают. При условии, что после того, как ты предоставил 2 варианта, он должен выбрать один из этих вариантов, и цена должна быть зафиксирована. Он нашел дома? То есть он сказал, я беру сейчас наличкой, тулим умишмин, договариваемся, продал, купил. Вопрос закрыт. Либо же он говорит, да, я беру в рассрочку, договариваемся в рассрочку, 18 тысяч на 2 месяца, все, через разошлись. Если так, цена фиксирована, проблем нету. Почему? Потому что они говорят, то, что человек изначально же может продавать и за 15, и за 18. Что бы не запрещало, сразу же тебе продать за 18. Проблем же в этом нету. Никто это не запрещает. Шуанкуряда, они говорят, в этом никаких проблем нету. Кемаля Буяхтан. Так. Да, главное, чтобы, как я уже сказал, на сайте Пайтелар, главное, чтобы цена была обговорена, зафиксирована цена. Если цена зафиксирована, в этом проблем нету. Он нашел дома. И те, кто запрещал, они еще приводили хадис, в котором Пейгамбар алейхиссалям запретил от 2 сделок в одной сделке. Либо же есть машхур хадис, где Пейгамбар алейхиссалям запретил от 2 торговлей в одной торговле. И они говорят, вот то, что вы приводите пример, это как раз 2 торговли в одной торговле. Шламюкма. Либо 15 наличка, либо 18 в рассрочку. Это 2 торговли в одной торговле. В этом хадис турукиля, и поэтому он запрещен. Имамы же что говорят? Нет, это этого не касается, потому что в итоге какая сделка получается? Одна. Это, говорит, просто торговля. Я тебе предоставляю товар. Я тебе могу его продать за 15, за 18, я тебе могу в рассрочку. Ты гляй, бласин нужен свайнисан. На этом договариваемся, и сделка происходит. Поэтому по всем 4 масхабам этот вариант правильный, и в этом, иншаллах, проблем нету. То есть, надеюсь, будет, иншаллах, он нашел, да. Так. В валюте, получается, тоже нельзя продавать? Как? В валюте нельзя продавать, получается? Как? Пример. Ну, ты там в долларах выставил за товар. Угу. Вот, стоимость такая. Мы сказали, что там 10 тысяч долларов. Угу. Все, мы договорились. Сегодня там курс доллара был там... Нет, вы условия ставите какие? Что вам долларами тули или тули не? Именно, что в основном все оплачивают в рублях. Если в рублях, то есть вы должны прописать, как сегодня прописывают, по курсу ЦБ, по курсу компании, которая продает товар. То есть я как покупатель должен знать в итоге, сколько у меня будет цена. То есть обычно так прописывается. Ну, мы же не знаем, через 10 дней, пока я привезу этот товар, сколько будет долларов. Нет, вы же на день заключения же цену же смотрите, этот курс. Хадж же так прописываем. Вы же деньги оплачиваете как? То есть вот мы с вами договорились на товар, допустим, в рассрочку, да, мы с вами договорились. И вы говорите, что? Продажа как будет происходить? В валюте в долларе. Изначально, когда вы договорились, что продажа должна происходить в долларе, она должна происходить в долларе. То есть если вы изначально договоритесь так, я тебе даю в рассрочку, но оплата будет рублями, эта сделка недействительна. Почему? Потому что здесь долг. А долг нельзя так делать. То есть нельзя менять, как мы уже сказали. Доллар на рубли нельзя со строчкой менять. Должно быть в одно время. Что ведь? Поэтому выход какой? Это очень часто бывает, когда люди берут долг в доллары,
потом долларов нету, возвращают чем? Рублями. И здесь Галим, наверное, кстати, опять, если вы изначально так договорились, что, допустим, ты у меня берешь в долларах, но возвращаешь мне рублями, эта сделка недействительна. Если же вы договорились, что ты у меня взял в долларах и возвращаешь долларами, проблем нету. И в день выплаты долга, если долларов нету, ты подошел к кредитору, сказал об этой ситуации, готов ли ты принять в рублях, он говорит, готов по курсу ЦБ, допустим. И вы на этом договорились, тогда проблем нет. Изначально договариваться об этом нельзя. То есть вот в вашем примере также произойдет. Он должен оплачивать в чем? Если в рассрочку продажи будет, он должен оплачивать в долларах. Но если что-то произойдет, он не может выплатить в долларах, тебе деньги нужны, вы можете договориться уже там в тот день по курсу оплатить рублями. То есть как вариант можно выйти из этого. Так, потом здесь тоже вот шейх Мухаммад на один момент указал Кемаля, сказал обратить внимание. То есть некоторые продают как? То есть распространено в рассрочку. Я продаю тебе сейчас наличкой за 1500 рублей, но в рассрочку в месяц он будет стоить сколько? За каждый месяц 1000 рублей. Рассрочка за каждый месяц 1000 рублей. Этот вид тоже будет недействителен. Почему? Опять же, цена не оговорена. То есть это, если месяц, получается, будет 16 тысяч стоить, если 2 месяца 17, если 3 месяца 18. То есть так нельзя договариваться. Вы должны изначально договориться, либо это наличка сейчас, либо в рассрочку, цена зафиксирована, время зафиксировано, так оплачиваю. Если так, то можно, если же не так, то в этом есть проблема. Сейчас еще о чем хотелось бы поговорить, это как раз-таки как можно гарантировать выплату. Не гарантировать, а обезопасить себя, да? То есть те, кто продают в рассрочку, как они могут зафиксировать свой долг, либо же зафиксировать вот эту отсрочку. Есть пути тоже, да? Шариат нам предоставил для этого, как бы сказать, рычаги. То есть, масалян, человек при продаже в рассрочку, либо же когда человек, это также касается тех людей, которые дают в долг. Потому что это одно и то же. Когда ты продаешь в рассрочку, когда даешь долг, ведь очень близки друг к другу. То есть тебе разрешается как продавцу, либо же как кредитору свой долг зафиксировать. Либо же взять гарантии с человека. То есть ты можешь взять гарантии с человека, чтобы он тебе эти деньги вернет. Каким путем? То есть гарантировать можно следующим образом. Это у нас получается залог. Можно взять залог и также что можно через поручителей. То есть чем сейчас банки работают, да, тоже очень часто. То есть по шариату тоже разрешается. То есть что из себя представляет это? Я, допустим, продаю тебе машину, продаю тебе ее в рассрочку, да, продал, и потом, допустим, требую с тебя что? Требую с тебя какой-то залог, допустим, квартиру, либо же, ну, какой-то что имеет ценность, требую с тебя, что потом в будущем, если ты не будешь выплачивать, что? Я мог на тебя надавить, чтобы ты выплатил. Я или же через шариатский суд. Это называется у нас что? Залог. Но здесь нужно сказать о чем. Тот человек, который берет залог, он не имеет права пользоваться этим заложенным имуществом. Почему? Чужим имуществом можно пользоваться. Ну, чужое имущество ты тоже можешь испортить, но это не запрещает брать чужое имущество. Допустим, вы берете в библиотеке книгу. Это же не ваше. Да, то есть истиара, когда делаете книгу, вы же берете, вам же разрешается. В чем проблема? Почему тот, кто дал в долг, либо тот, кто продал в рассрочку, если получил залог, не имеет права пользоваться залогом? Этот вопрос очень часто происходит. Проблема в чем? То, что ты тот, кто дал в долг, ведь кредитор. В хадисе что пришло? Пейгамбар алейхиссалам айтты: «Куллю дейнин джаррат нафан фахуа риба». Любой долг, который приносит тебе пользу, он является чем? Риба. То есть, получается, ты дал в долг, взял что-то под залог, и, соответственно, пользуешься этим, значит, твой долг тебе приносит пользу. Это значит риба. Шамакуряда куланырга рухсат и тельми нельзя пользоваться, то есть об этом тоже нужно помнить. Допустим, вы дали человеку, продали в рассрочку, он вам не выплачивает в обговоренный срок через 1,5 года тулямады. Что ведь инде? Вы имеете право после этого срока что сделать?
либо обратиться к казияту, либо можете продать этот заложенное имущество, да, то, что у вас было заложено, продать его, забрать свою стоимость, свой долг, все, что осталось, должны вернуть обратно, так скажем, покупателю. Он нашел дома? То есть, да, вы не можете себе забрать. Либо же, как бы сказать, и обычно нужно брать в залог то, чем можно потом надавить. У сингапуля ненужная вещь. Это она страховой полис возьми, залогом. А тебе пользу принесет потом? Нет, шлавитинда. Соответственно, такие вещи тоже нужно изучать. То есть, что у нас можно оставлять залогом, что нельзя. То есть, у него тоже отдельная есть тема, это можете изучить. Просто мы здесь говорим, как ты можешь свой долг зафиксировать. Кишига буршха берганда, да, нарса, шла и шисин. Выход, да? Почему? Потому что сегодня многие с вопросом приходят, вот на словах договорились, туда-сюда. Тот говорит, я вернул, я не вернул, хамбаш-хабаш-халар. Просто договоритесь заранее, долг, залог, и вопрос закрыт. Не возвращает их, залог на сатасан в определенное время, да, и акшасын взял халдрас. То есть проблем в этом нет. Следующий пример. Это называется, когда человек, продавец, оставляет товар у себя до тех пор, пока покупатель не выплатит деньги. То есть не шлил, получается, товарный узнай на сайте бухгалтера, залог это. Я тебе продаю машину в рассрочку, но с условием, что эта машина остается у кого? У меня, пока ты не выплатишь деньги. Может это так делать или нет? Изначально, вот как я могу удерживать, то есть в каких случаях товар удерживается у продавца, то есть остается у продавца. То есть шейх здесь приводит два варианта. То есть первый это когда я продаю товар, товар на сатам, не в рассрочку, а как продаю? Сразу налички, акшан туляди. И я имею право этот товар у себя что сделать? Задержать, пока он не передаст деньги. Он нашел дома? Допустим, может быть так, мы сейчас сидим, договорились, вопрос 15 миллиардов, ты же не можешь просто так взять деньги, перевести, еще тебе ничего не дали. Ты ему говоришь, бир айданина, документно там, подписью, либо еще что-то, да, там за этот завод. Он говорит, яры киш блян, общественный синкушир, киш блян, либо еще что-то. Ты имеешь право удерживать, что? Этот товар у себя, пока тебе не переведут деньги. То есть в этом случае разрешается. Но удерживать товар, когда ты продаешь в рассрочку, нельзя. То есть поэтому вот этот вид, когда они изначально договариваются, так, сатам, но именно пока туля бирмисен, товарну узим да тутуп турам. Это неправильно. Он нашел дома? Когда будет правильно? Когда мы, как договорились, я тебе продал товар, все, товар перешел к тебе, он стал твоим, это машина, да? Потом ты мне говоришь, хазрат, давай, чтобы удостовериться, эту машину я оставлю у тебя как залог. Можно? Можно. Он нашел дома? Но здесь в чем разница между двумя теми случаями? То есть между первым случаем. В первом случае он вообще свой товар еще не получил. То есть кабд не произошел. Ул товарный кулна алмаган. К нему не перешел. В первом случае. Во втором случае что произошло? Товар перешел, он стал его имуществом. После этого он его заложил у кого? У продавца же. Можно так делать? Можно. И в чем будет разница? Разница будет в следующем примере, когда этот товар что сделает? Погибнет. Аллах согласен. Произошло так, что товар что сделал? Погиб. Пока он у себя его держит, там пожар произошел, либо еще что-то, либо в машину что сделали? Там кирпич упал, либо еще что-то, да? В первом случае кто будет виноват? То есть кто будет в минусе? Продавец. Он нашел дома. Во втором случае, если продавец в этом не был причастен к этому, не по его причине, да, то в этом случае они говорят, что что будет происходить? Не покупатель ответственный, а продавец будет ответственный как? Здесь покупатель тоже будет в минусе. То есть так произойдет. Допустим, у меня заложенное имущество, оно погибло в моих руках, да, как у того, кто держит залог. Я несу ответственность. То есть, допустим, если долг был миллион рублей, а машина, которая погибла, ее стоимость, то есть через 2 дня она стала сколько? 1,5 миллиона. Может так произойти?
В наших реалиях сегодня может быть так. То есть через 2 дня машина подорожала. Ввели запрет на границе, да, начали вводить там пошлину, машина сразу поднялась в цене. Что будет происходить? То есть в этом случае они что говорят? Если машина погибла, ты как тот, кто держит залог, ты должен гарантировать его сохранность. По твоей причине ты несешь ответственность. Это как случай, когда ты заносишь машину в автосервис, чтобы ее ремонтировали. Если в автосервисе машина, так скажем, погибнет, кто несет ответственность? Автосервис. Виноват он, не виноват, это их проблема. Здесь то же самое. Поэтому они говорят, получается, долг был 1 миллион, машина стоит, сколько стоит? 1,5. Нәрсе пять тәләр. Миллион покрывается. Что ведь? Миллион покрывается. Те 500 тысяч, которые лишние были, они в моих руках были как аманат, верены на сохранение. И если я здесь виноват, я 500 тысяч должен буду вернуть. Если я здесь не виноват, я ничего не должен заместить. Он нашел дыма? А там я в любом случае, в первом случае должен возмещать. По стоимости машины. Допустим, пример. В первом случае я удерживаю машину. Не как залог, а просто удерживаю машину, пока он мне не передаст деньги. И машина погибла. Ее стоимость уже была сколько? 1,5, получается, я должен 1,5. Вот в чем разница. То есть это в итоге, что мы можем сказать, то есть не натижает алабас, то, что имеет ли право продавец товара, либо же какой-то, ну так скажем, товара, чтобы этот товар оставался у него, да, если это залог. Он нашел дома. Залог как заключается? Отдельной сделкой. После того, как я товар получил, я имею право заложить это имущество, опять же, у кого? У продавца. И многие банки в исламских странах так и делают. То есть, да, как бы они, когда продают в рассрочку, они таким методом работают. Но опять же, там вот эта грань, потому что некоторые из них делают обязательным, чтобы ты ее что сделал? У меня заложил. Вот здесь проблема. Если же это не обязательно, тогда не проблема. Но кто тебе будет гарантировать, что он тебе машину на второй день принесет? Тоже есть такая проблема, то есть, что когда она не иренракира. Так. Сейчас, ага. Хазар. Так. А я? Миллион на миллион. А кто там 500 тысяч доплачивает? Продавец. Если машина поднялась в цене. Он изначально... Он тебе не оплатил миллион, да? Вот здесь у вас вопрос второго. Мисал Гайби. То есть получается, когда... Просто попроще переведем пример. Когда вы что-то берете в себе как залог, вы должны понимать, у нас такой вопрос. Этот залог в ваших руках на каком основании? Этот товар, либо же это имущество на каком основании в ваших руках? То есть шариат говорит, что ваша рука, то есть вы по отношению к этому товару являетесь кем? Гарантированным лицом. Что это означает? Баман. Если что-то с этим товаром происходит, кто несет ответственность? Вы. Поэтому вот этот этот момент многие, тот, кто берут залог, не учитывает, да? Он думает, что у этого есть последствия. Ты, когда берешь залог, ты должен понимать, что ты что делаешь, гарантируешь. И Шамакуряда, они говорят, вот, допустим, вы даете там 1,5 миллиона рублей в долг. Но не всегда же залог прям ровно стоит сколько? 1,5 миллиона. То есть он говорит, у меня есть квартира, она стоит 2 миллиона. Договорились. Он тебе ее передал. Шлабит? Теперь, Аллах согласен. Эта квартира что сделала? Ну, не квартира, давайте скажем машина, чтобы проще было. Ее украли, либо же она сгорела, либо еще что-то, да? То есть она, как бы сказать, пропала, погибла. Кто несет ответственность? Мы сказали, что кто-то, держатель заложенного имущества, он является ответственным. То есть это что означает? Что бы с этим имуществом не произошло, кто виноват? Никто виноват. Кто несет ответственность? Ты. Залогодержатель. Ты несешь ответственность. Ага. Но, как бы сказать, я же в счет чего брал? В счет долга взял его залог. А те, которые 500 тысяч лишние, это на каком основании у меня лежат? На том основании, что должник мне сказал, эти 500 тысяч пускай у тебя побудут, за ними присмотри, потому что я их не могу отделить. Мне изначально твои 500 тысяч не нужны были. Мне нужно было сколько только? Квартира за 1,5 миллиона нужна была, но ты мне ее не предоставил. Ты предоставил за 2. Вот эти 500 тысяч в моих руках как аманат. Шуакуряда, что шариат говорит? Баш на баш, 1,5 на 1,5 закрывается, так как ты ответственный за что? За залог. Но вот эти 500 тысяч, лишние 500 тысяч, ты за них не ответственный, если не по твоей руке. Если не по твоей причине, если по твоей причине и эти 500 тысяч сгорели, то ты должен возместить. Допустим, как это может произойти? Тебе машину дали, ты что сделал с машиной?
возле рынка оставил, дверь открыл, ушел. Шайтинда. Содан соң келесің, қарай машину забрали екен. Кто виноват? Ты. Потому что ты не закрыл, не поставил на сигнализацию, несмотря что сигнализация была. Да? Ты виноват, значит, ты за все отвечаешь. Пример. Ты поставил машину, закрыл все туда-сюда, но несмотря на это, эту машину что сделали? Украли. Да, за стоимость долга ты отвечаешь, все, что выше этого, ты не отвечаешь. Это вот вкратце. Поэтому, иншаллах, если кому что-то непонятно, значит, еще раз встретимся. То есть, ну, вот такие моменты есть. Когда я говорю, что не все так просто, да, это отдельная тема. Манда еще приводят такой случай, когда наоборот товар, который продан в рассрочку, остается в чьих руках? У покупателя. Это более реальный шлайфтинг. Когда не продавца остается, а остается у кого? У покупателя. Манда тоже в чем суть, можно это или нет, что они говорят, то есть об этом Маргинани тоже упомянул в своей книге. Если я, допустим, с тобой договорился, купля-продажа произошла, потом Кемаля, имели я право, то есть получается мне что? Следующая сделка какая происходит? Эта машина переходит в залог. То есть кому ты дал в залог ее? Опять же, мне, продавцу. Сначала ты передаешь ее мне. Потом я тебе как залогодержатель разрешаю что? Ей пользоваться. Если так, то можно. Если вот эти все стадии прошли, Аллах разрешается. А если вы изначально в сделке договариваетесь, так, продажа происходит, машина остается залогом, потом я тебе разрешаю этим залогом пользоваться, тогда эта сделка изначально будет недействительна. То есть так обуславливать нельзя. Но если в будущем, после продажи в рассрочку, он решил оставить у тебя ее в залог, потом ты решил ему предоставить дальше пользоваться, тогда проблем нету. То есть такой вариант может быть, но это опять же на добрых словах. Ведь будет ли это работать или нет, это уже под вопросом. И как мы уже сказали, третий вариант, как можно обезопасить себя, это же, конечно, поручитель, то есть называется кафаля, то есть человек назначается кафиль. Что это означает? Кафиль – это поручитель, то есть мы с тобой договариваемся, я тебе даю в долг, либо же продаю в рассрочку. В определенный срок, если товар не был оплачен, кто несет ответственность? Поручитель. Я имею право требовать с поручителя. Суд имеет право поручителю что сделать? Ну, как бы вопрос решать уже с ним. Допустим, у нас у покупателя, ну, то есть мы его изучили финансовое положение, нету ни машины, ни квартиры, ни домов, то есть, как бы сказать, никто с него ничего не может взять, ведь приставы не могут взять. А есть кто? Есть поручитель, у которого, и, соответственно, суд имеет право официально потом продается и возвращаются деньги тому, кто продавал в рассрочку. То есть в шариате это тоже все работает, банки сегодня тоже так же работают. То есть это кафаля тоже отдельная тема, кто хочет, может учить отдельно. Поэтому, при продаже в рассрочку вы можете эти моменты учесть. Также, когда даете в долг, вы эти моменты тоже можете что сделать? Учесть. То есть как можно, получается, свой долг гарантировать? То есть официально лучше, альхамдулилля, на сегодняшний день существует, то есть юристы, просто расписка уже на сегодняшний день не работает. То есть официально можно через юриста, нотариуса это все оформить, но нужно понимать, нотариус тоже не бесплатно работает. Либо так, либо можно что сделать, получается? Гарантировать как? Залогом можно гарантировать. И ты должен понимать, что ты этим залогом пользоваться не имеешь права. И ты должен понимать, что если что, кто несет ответственность, ты тоже должен это учитывать. И следующее, если срок пришел и деньги не были выплачены, ты имеешь право этот залог что сделать? Продать и, как бы, соответственно, вернуть свои деньги. И третье, как мы уже сказали, это можно использовать кого? Поручителя. И получается, если время приходит и деньги не были выплачены, имеешь право требовать уже кого? С кого? С поручителя, уже с кафиля можно требовать. Это вкратце, что касается, то есть подытожим и скажем, альхамдулилля, продажа в рассрочку разрешается, так скажем, с условиями, которые мы сказали. То есть главное, чтобы там соблюдались те условия, которые должны соблюдаться при продаже. То есть, грубо говоря, в торговле. 7 условий, которые мы упомянули. Если они соблюдаются, то тогда продажа в рассрочку тоже является какой? Разрешенной. Просто отличие в чем? То, что деньги будут выплачиваться позже в обговоренный срок. И все. Разница только в этом.
И все остальное, все, помимо этого, которые в риба есть сделки, проблемы, они тоже сюда переходят. Поэтому, если вам кто-то продает машину, либо кто-то продает квартиру с чем? С нефиксированной ценой в итоге, да, в общем, сразу говорим, в итоге, то есть там много разных лазеек, то есть они, алхамдулилля, умеют работать, у них там целый это сидит, да, то есть люди, которые этим занимаются, лазейки ищут. То есть поэтому общее правило, если цена не фиксирована, ты не знаешь в итоге, сколько оплатишь, то эта сделка является недействительной и неразрешенной. И также штрафные санкции, тоже здесь проблема в этом, да, то, что штрафные санкции у нас... То есть в шариате же это есть, что можно должника что делать? Как бы сказать, деньгами наказать, да? Это же есть, поэтому давай здесь тоже включим. Но там же условие, что он специально сам деньги не выплачивает. А многие же почему деньги не выплачивают? Потому что нет возможности, болезнь, банкрот, либо еще что-то, еще что-то. И здесь уже его штрафными санкциями, как бы сказать, на него давить уже нельзя. Он нашел дома. То есть там уже другие инструменты работают. Бұйында қысқаша ғана сөзім, егер сұрауларыңыз болса, может, какие-то есть вопросы, постараемся ответить, если получится. Да, во-первых, алхамдулилля, перед вами сидит казы, и здесь это все возвращается к мусульманам самим. К мусульманам самим возвращается, как они будут исполнять то, о чем они договорились. И это такой момент есть. Второе, есть, как я уже сказал, вот тот же самый, поэтому мы же эти примеры привели. Взять что-то в залог, назначить, то есть на государственном уровне тоже можно назначить кого? Поручителя. То есть эти моменты есть, просто мусульмане должны это изучать, и, алхамдулилля, когда есть целые исламские фондовые дома, да, которые этим занимаются, изучением, то есть ты можешь прийти к ним, заключить договор, то есть они являются кем? Посредником между тобой и покупателем, вы заключаете договор, там все прописывается, и этот договор имеет какую государственную силу. Понятное дело, если там у тебя из-за 3000 рублей, ты, наверное, не пойдешь, но когда вопрос касается там, это все есть, можно прописать, и он будет иметь, юридическую силу будет иметь. Ну вот с машиной решить можно, да? Молодым семьям делать, да? Родители берут уже заложенные, не поручители там, на пенсию, допустим, как-нибудь, ипотеку законно взять и без процентов. Біріншіден, как бы это банально мне казалось, нужно делать дуа. Это в первую очередь. То есть мы почему-то мусульмане об этом забываем. Это в первую очередь. То есть ты хазрата... Нет, все мы это все прекрасно знаем. Нет, в первую очередь нужно об этом подумать. Ты же как мусульманин знаешь, в чьих руках это все имущество. И ты знаешь, что Аллах Субхану Тааля, если захочет... если Аллах Субхану захочет, даст же. А если работяга, если ты причину делаешь, альхамду Аллах Тааля берет. То есть көтмәгән җирдән Аллах Тааля бирергә может. То есть мы это оставляем на второй план почему-то, на третий план. То есть поэтому я говорю в первую очередь, что нужно об этом позаботиться, о своем отношении ко Всевышнему, какие у тебя отношения. То есть об этом нужно подумать. Это раз. Во-вторых, выходы какие? Это либо съем, либо переезд в более дешевый регион, да, в деревню, либо еще куда-то найти там дом. То есть это же, как говорится, у нас многие люди, там у него 2-3 квартиры, да, он берет кредит. Почему? Потому что ему там эта квартира не понравилась, ему нужно взять пошире. Да, почему? Потому что его соседи 80 квадратов, ему нужно 90. И он берет кредит. Это разве правильно? Нет, это Андей Масайдан Шамакуряда, выходы есть. Альхамдулилля, если есть тот человек, как вы говорите, как бы сказать, Шлитурган на своих словах стоит, если он сможет найти такого человека, который ему даст долг и даст вот на таких условиях, как бы, да, альхамдулилля. Если нет, так, чем дуа кылайын, причина делает. То есть, так. То есть это, смотрите, Хардаш, это каждому человеку возвращается отдельно. То есть я здесь сейчас не могу посоветовать вам что-то, сказать, все это всех касается. Шайтин, может человек быть, у него там, Аллах сакласан, ему нужно жить рядом с больницей, и у него по-другому никак, да, и вот либо он умирает, либо еще что-то, да, либо он берет квартиру в кредит, либо умирает, это уже другой маселя. А когда есть и возможность, и сегодняшний день 15-30 километров, это, в принципе, нормально, на работу все ездят, просто в деревню сходить, дом купить, то есть, в принципе, можно, и не обязательно, чтобы там у тебя комната был. То есть это уже каждому отдельно возвращается. Ага. Допустим, заказывают какую-то технику, запчасти. Но срок доставки, к примеру, там месяц, 3 недели условно. Ты заказываешь, я так понимаю, не имеешь права с него взять полную предоплату. Можешь. Если через торговлю бей'у салям делать, можешь. То есть как вы договариваетесь? Так, модель известна, что модель, все техника, но там условие, чтобы
эта запчасть была на рынке, чтобы ее можно было достать. Если это что-то редкое, как этот двигатель от этого, да, его только не достать, тогда нет, эта сделка будет недействительна, неправильно. Если же этот товар, он есть на рынке, и ты сможешь его достать, то можно. То есть договорились, оплату берется полной сразу, предоплата берется, назначается срок, ты в этот срок должен предоставить. Если тебе через твои каналы этот товар не пришел, ты должен найти через другие каналы и в эту дату ему предоставить. И еще встречный вопрос. Как вариант. Допустим, продажа на маркетплейсах. Условно, у тебя товара еще нет. Ну вот те, кто продают на маркетплейсах, они к этому возвращаются, к этому виду торговли. То есть там же как происходит? Получается, товар полностью описывается, назначается дата, когда будет предоставлен. После того, как ему таля поступает, заказ поступает, он идет в садовик, да, там садовой, да, у него уже есть поставщики, а в этом гараже, через этот гараж одно и то же все продается, он точно знает, что этот товар на рынке есть, он его покупает и обозначенную дату приводит. Даже если тебе на руках да. Если же, вот здесь, Руслан, если он тебе скажет что-то определенное, я, Руслан, хочу именно вот эту, как бы сказать, этот телефон, который я видел у тебя вчера в руках, именно он мне понравился. Почему? Потому что эта серия какая была? Эксклюзивная серия, да, там их всего было 3 штуки, 2 там в Америке и 1 у тебя. Я именно его хочу, и ты говоришь, я его перепродал, но я тебе, иншалла, его что, через неделю предоставлю, потому что не можешь гарантировать, что ты его предоставишь. Тогда в этом проблема. Шанкурада, вот маркетплейсы, они с этой точки зрения им разрешают продавать. С этой точки зрения. В рассрочку иляр? Здесь тюгаль это мы, потому что это отдельное. Манда тоже на всякий лепшага. То, что вы договариваетесь на определенный срок, он что тебе предоставит определенный вид недвижимости. Но даже Беосалям недвижимости не разрешают его. Да, в этом проблема. Если это типовые дома, то, в принципе, можно. Если не типовые дома, то нет. Чинке нужно описать. Если типовой дом, вот у нас же есть застройщики, которые продают типовые дома, допустим, К12, они все там, 100 штук, они все одинаковые. Ты знаешь, что там есть, чего нет, ты гля была. Если шла, был, то шла. А если просто построим мне дом? Аллах был саяры. Если он обозначен полностью все, чтобы у вас потом не было разногласий. В чем может произойти разногласие? То есть у тебя, допустим, туалет не того размера. Либо этаж не так, либо окна не так смотрят. Тогда проблема. Шанкуряда, те, кто недвижимость запрещали продавать, они с этой точки зрения запрещали продавать. Если у тебя типовые дома идут, то можно. Вот, допустим, Бейгусалям тоже разрешали продавать раньше, запрещали продавать, масалян, жемчуг и драгоценные камни. Почему? Они все разные. На сегодняшний день жемчуг какой есть? Производственный. Шлайтинды. Они все как? Ты одинаково. Вот мне нужен жемчуг такого-то объема, такого-то количества, а нужен рухсат таля. То есть это все возвращается к этому понятию. Если можно полностью описать, договориться, что не будет потом разногласий, если это невозможно описать, то нельзя так делать. А получается, он не успел в срок. Вот к этому и возвращается. Он же должен ее предоставить. Все, тогда проблема. А? Проблема в самой сделке. В самой сделке, поэтому я говорю, если это не типовой дом, его на рынке нет, то не получится предоставить. Шлайма? Если типовые дома, у него еще такие 3-4 штуки стоят, 10 штук стоят, вот тебе можно закрыть вопрос. Если нет, то нет. Болды ма? Так, қазір сізді тыңладық, айтайық, бұл жақтан да абзелардан. К Антоновке или к этому, к Семеренко? Сегодня оплачивают, да? И ты через 3 месяца только урожай, если будет, то... Не только если урожай будет. То есть в чем заключается? То, что вы яблоки, да, то есть выращиваете. В чем плюс для меня и для вас? То есть это, когда Пейгамбар алейхиссалям пришел в Медину, переселился, он увидел, что такие сделки заключаются. И поэтому Пейгамбар алейхиссалям сказал, если кто-то заключает бей'у салям, то есть они заключали на год, на 2, то пускай заключает эту сделку в определенном, то есть обговоренном товаре. То есть Пейгамбар разрешил, поставил условие, чтобы этот товар был какой? Обговорен. То есть,
описан. Поэтому у вас здесь, в чем плюс как вам, как производителю, у вас будут деньги, мне как покупателю, то, что я ее возьму по дешевой цене, я буду уверен, что у меня этот товар будет на момент, как бы сказать, договора. Шлайфтинга, получения. Следующее. То есть мы как договариваемся? Вы говорите, мне нужна Антоновка, допустим, 10 тонн. Если Антоновка, она там еще делится там на сорта, большие, крупные, тыгля-бла, это тоже вы должны что сделать? Обговорить, учесть. Все обговорили, учли. Потом вопрос стоит поставки. 15 тонн битинга в огород просто так не привезешь. Тоже должны обговорить, кто привезет, куда привезет, когда привезет. Все договорились. Договор заключили. Сразу сейчас на момент сделки деньги вам передаются. Все, это ваши деньги вам передались. Товар же я получаю в обговоренный срок. Если, как вы говорите, произошла засуха либо еще что-то, вы должны этот товар найти где? На рынке в другом месте и мне предоставить. То есть вот что из себя представляет эта сделка. Нет. Что с ним? Кстати, он поднялся сейчас. Сейчас поднимается, хорошо идет вверх. Поздравляю вас, если вы из тех, кто у вас этот, как говорится, сообщение приходит в последние дни. Анда, масаля в чем, является ли он валютой или нет, только в этом вопросе. То есть, никто точный ответ до сих пор не дал, поэтому я не из тех людей, кто вам может на этот вопрос ответить. Те, кто говорят, что это, если это валюта, значит, у нее распространяются какие положения? Положение валюты. Те, кто говорят, что это товар, то там уже проблемы, потому что его не существует. Но рано или поздно все равно придут к тому, что даже не просто биткоин, мы будем говорить о чем? Об электронной валюте. То есть биткоин же это часть электронной валюты. Если электронная валюта признается как то уже, получается, можно и расплачиваться. Без айтек ярам идешь, так? То есть те, которые мал-бар, он является не халялем. Почему? У нас бывает два вида карт. Это кредитная карта и дебетовая. То есть кредитные и дебетовые карты чем отличаются? Их, так скажем, природа. То, что кредитная карта, кто тебе дает деньги? Банк. Это не твои деньги, тебе банк дал в долг, и ты ими пользуешься. И по шариату ты должен сколько вернуть? Столько, сколько взял. Поэтому этот вопрос вас не касается, вам никто так не даст. Отпадает. Дебетовая карта, в чем суть? Ваши деньги, которые находятся в банке, они как находятся, на каком основании? Кто-то может сказать, большинство говорят, когда хотят выйти из этой ситуации, что это на сохранении оставленные, да? То есть банк у вас хранит деньги. Шлавитинда? Но проблема в чем? То, что это не так. Ваши деньги там находятся как долг от вас к банку. Нищенченьки, он пользуется вашими деньгами, на этом зарабатывает. А если вам что-то дано на сохранение, он не имеет права на этом зарабатывать. Поэтому в этом разница. Наша дома, шакрада факихлар, ученые что говорят? Те деньги, которые на дебетовой карте, они являются вашим долгом банку. И значит, вот ты положил 10 тысяч рублей, сколько ты можешь только оттуда снять? 10 тысяч, не больше, не меньше. Ну, меньше можешь, если ты простишь банку. Шатина, садаха бирсан банка. А проблема в чем в этих? То, что процент начисляется, это получается, твой долг приносит тебе прибыль. Если это проценты приходят с самого банка. Если же это потустороннее, то есть с магазина, либо еще что-то, другой вопрос. Но если банк тебе сам эти начисляет баллы, либо еще что-то, получается, твой долг тебе приносит пользу, соответственно, это риба. Он нашел дома? То есть пример. Вы покупаете за 10 тысяч рублей телефон, вы положили 10 тысяч рублей, но банк тебе говорит, минимум алсан, купма турашак был телефон, 9,5. Так или не так? Допустим, пример. Как 9,5 будет? Он тебе возвращает бонусом, кэшбэком 500 рублей. В итоге что получается? У тебя на карте в итоге сколько рублей оказалось? Со всеми этими? 10 500. Шалам юхма. То есть ты купил телефон, у тебя осталось, телефон, который стоит 10 тысяч, у тебя остается 500, в итоге 10 плюс 500 получается 1,5. 10,5. Шуакурада был риба масалясна киря, и как выход хазрат этканча, ана ризыка картмегас, вот такие места, где этот, как бы сказать, туалетной бумаги, либо же, ну, чтобы ризыка кармасан, шум масалярга бирсягас была. Яры бұл қысқа шағына нелер, вағаз, иншалла, в будущем продолжим, күрішірбіз.
Hazretke rahmet eytik. Bana bizim indi qaziyatqa kileler kilgenesin onda indi bu şeriat ikinci planga kola. Onda kışkırsa başlar indi. Simmina, minsina, simmina onda nitugul indi. Hemen bugün de Hazret bir yakışıklı beyti oldu. İş başlanan duadan dik. Duadan dik geçti. Bana dua diyen sözünü istesiz kilmeyin değil mi? Duaga sanası kilmeyim şunda. Yok bana dua bilen oturgan için nerseler işlerge gerek. No, dua başlana bizim bir tüp kuralımız dua. Bular bu indi kürsütte durganlar indi yazılgandır. İnşallah hazır Hazret qararımız derse yazılgandır. Yok, bilen sonra göre mene bunlar qarasagız, yürensegiz eybetlep. Onlar bütün iş bizim inşallah oңuşluğuna barır dip eytik. Bir problemi da bulmaz. İnşallah. İnşallah hem indi bütün iden Hazretine bugün aşık ettirip eytip. Vıhıt var her bir nide de. Onda vıhıtsız bir eybirde yok. Şeriatta bütün eybirde nişkeligine kadar qaralgan. Indi şuna göre indi neden nıgırak şeriatga toyanırga gerek, özümüzün emotsiyaga qaraganda. Hem indi mena kilişurlar tüzügende de indi tege bugün köp problema şundan kelip çıga. Min Müslüman degen sözge toyanalarda onlar indi bir nidi yoldusun siz kilişeler dursun bularga. Onlar ayta onlar boya min etken şeyte başlar indi. Sen şulay söylerstin, min bulay söylerstik, biz bulay kiliştik dip kağızda birebir de yok ondan kozuyla kilgende. Şuna göre ondan inirse basın için dokumentarlı mene kozuyla kilgende bütünüsü bulgat iş bütünüsü. Hem de bizim kozuyatta elhamdülillah mene Hazret tutura, Rafik Hazret tutura, Fikir Fakir bitirgen hem de Abdülmelik Hazret tutura, yukarı dini bölüm hem de Ebu Bakır Hazret yukarı dini bölümde bizim şimdi Hazretler otura. Min de suların kulakasındagina oturam indi zor valim bulup indi. Oturam. Şuna göre indi. Hem indi kişi indi barsı da öyle indi. Min şulaydur min sınavdan kurulana minden şulay şimdi. Sonra yara rahmet eydik. Uzak kasım işe tamam kılay. Ya sağ ol. Rahmet Hazret. Hem indi onlar da bir günleri var. Bana kimlerin neyi var? Biz mena bunday birlerini boşağa şey mi? Bu yıl hazır Ramazan ayına gireriz. Kilesi yılga sentyabrdan, oktyabrdan dip eytip indi. Oktyabrdan ne dilik şeyler gerek? Eğer de ne olsa dileklerinizi eytip hazırlap koysağız, yaxşı bolar idi. Raspisaniyasını tüzüp, mena oktyabrdan alıp Ramazan'a kadar hatta bir nedir şeyler bukurga mena şunday neler bütünüsüne. Да, то есть есть ВКонтакте, есть Telegram, да, можете yazıp анда, допустим, вот, ну, такая бы лекция была, бы, была, иншаллах, то есть расписание түзегенде шул эти бы темы тоже бы затронули, бит, иншаллах. Yara, bir zor rahmet. Yara, Assalamu Квадрата расписка не 10, да, сейчас? Сейчас, подождите, закрой просто. Чтобы закакивать, 92 минут, субханаллах.